Кроме того, хочу отметить, мне так кажется, опять-таки, что системного подхода как не было в этом вопросе, так и нету. С теми же самыми управлениями, которые организовываются, переорганизовываются. Мы видим, вот последняя сессия показала, управление жилищно-коммунального хозяйства начинает добавлять людей. Для чего? Не, там сократили, тут добавляют, то есть перестановка идет, а экономического эффекта, по-моему, наоборот, в минусе получается. Потому что покупая автомобиль, покупая... Другую технику, беря водителя еще на работу. То есть количество людей не уменьшается, а увеличивается. Точно так же, допустим, по управлению квартирного учета. Был видел квартирного учета, это были одни зарплаты, одни там, цены. Когда сделали управление, до да, одного человека как бы сократили, но извините меня, управление видел, мы понимаем, что это совсем разные затраты. То есть э -э, экономический эффект очень сомнительный. По коммунальным предприятиям тоже ситуация интересная. Здесь лица РБД всем понятно уже, чего хотели, того и достигли. То есть 4 года шли к этому и намеченному, все получилось. По поводу дорожных этих предприятий, ну тут спорный вопрос довольно-таки, нужны они или нет в таком количестве судя по нашим дорогам, наверное, все-таки нужны. Я хотел по коммунальным предприятиям сказать о другом. Вот недавно подводили итоги работы жилищно-коммунального хозяйства, ЖЭКа в частности, и такие интересные были показатели. То есть рассматривали количество затрат, допустим, по заработной плате на тысячу квадратных метров обслуживаемой площади. Вот такие цифры. Десятый ЖЭК. Затраты 3490 гривен на тысячу квадратных метров. А второй ЖЭК, допустим, 6583 гривны на тысячу квадратных метров заработной платы. То есть существенная разница довольно-таки. Также и по зарплате административного аппарата, также и по зарплате рабочих. То есть получается ситуация какая? У административного аппарата зарплата гораздо больше, у рабочих сами знаем какая. Кроме того, введен Сокращенный рабочий день ⁇ это от 4-х до 7 часов рабочего дня. Но получается ситуация такая, что под эту категорию попадают в основном те, кто работает метлой и лопатой. Ну, по сокращению. Просто по коммунальным предприятиям тоже интересная ситуация. Я разговаривал с нашими чиновниками. Он говорит, один, я буду создавать коммунальное предприятие там, по, по вопросам туризма. Надо, ну не надо, я не знаю, но ну, кто-то должен же решать, это как бы депутаты должны решать, куда направляется город движется. Те же самые вот коммунальные предприятия, дельница по благоустрою, расширяют полномочия, два видела еще делают, там то-то. Может оно и надо, как оно надо. То есть, то есть должен кто-то делать. Если дельница по благоустрою у нас есть, зачем нам брать двух чиновников в управление ЖКХ для контроля? То есть пусть бы дельница контролировала все эти вопросы, вполне естественно, кто-то должен контролировать. То есть нету системного подхода, и когда он будет, очень сложно сказать. Перспективы какие? Перспективы.